Друзья, всем добрый день. Собираемся с Артемом на рыбалку. Артем опять был ответственный за загрузку тачки. Полная коробочка опять, как всегда. У него, я не знаю, что он вечно берет с собой. Едем в то же место, где были в прошлом году. По результатам расскажем, покажем, постараемся все максимально. Все, грузимся и вперед. Народ, еще раз всем привет. Ну что, мы выдвинулись с Артемочкой на рыбалку. Прям мы с ним на Рыбкульстан. Это в Кизилов хуторе. Мы едем с ночевкой. Артем заявил желание поночевать. Ему нравится в палатке ночевать. Вот, поэтому едем с ночевочкой. Ну что, друзья, мы приехали. Раскладываемся. Беседка у нас вот такая будет. Здесь будем вечерочком сидеть. Умывальничек уже себе повесили. Тачку запарковали, палатку вот тут поставим. Мы также и ставили. Здесь есть вот такой пятак. Тут и поставим. Там удочки закинем. Все, я хочу сейчас закинуть парочку удилищ. И будем потом раскладывать лагерь. Да, Артем? Бери этот ящик. Неси туда мне на этот. Вот так под эти бери. Да. Сейчас будем расставляться. Качаем матрас. Пускай, держи до конца, чтобы он твердый спал. Качай, качай. Закат, красота. Просто красотишка. Закинули удочки. Кайфуем. Погодка шепчет, но оттуда вон там тучки какие-то, но они мимо нас. Давай, Артем, рассказывай, на что поймал? На опарыша. На опарыша. Что это? Это карасело. Карась обыкновенный. Ну что, первая на закате. На закате первая рыбка. Сегодня поклевочки слабые, да, сынуль? Да. Но, однако, Артем отличился. Батя еще ничего не поймал. Сейчас мы ставим садочек вот здесь. И убираем в садочек рыбку. Да. Все. А ну показывай. Сфоткаю. Ну, всем привет. Вот папа закидывает сейчас мал. Мы уже вот две закинули. Раз, два. С колокольчики поставили. И ждем теперь. Вот папа сейчас закидывает маховую. Третью по счету. Так, ну что, друзья, стемнело. Мы расставились. Вон он, Артемкин поплывочек. Его со светлячком видно. Мой поплывочек чуть дальше, но у меня без светлячка не видно ничего. Стемнело. Лагерь мы поставили. Вон наш лагерь. Вот там мы сейчас будем ужинать. Все. Вот такие у нас тут дела. Красота. Артемик собственной персоной взял себе сок какой-то там он. Яблоко. Какой? Яблоко. Яблоко. Видишь какое? Да, у тебя классный поплывок, у тебя видно хорошо. Красота. Сидим просто замечательно. Комаров нет, что самое приятное. Ты заметил? Да. Ну, просто Ну. какие-то мошечки летают. Мошечки. Эх ты, мошечка. Мошечка-матрешечка. В общем, вот такие дела у нас, друзья. Кайфуем с сынулей. У нас там печура. Мы сейчас сядем в беседочке и будем ужинать. Артемик поймал одного карасика. Мы пока лагерь разбивали туда-сюда, он поймал карася. Батя не поймал ничего. После лагеря. После лагеря? Ну да.
перед тем, как стемнело, да, вот прям уже на этом. Ну, в общем, вот так сидим. Красота, поплывочки наши видно. Ждем поклевок. Так, ну что, у нас варятся сосисоны. Ой, у нас затух огонь, сынок. Что такое? Кто его выключил? Варим сосиски. Артем тут себе заварил бигбон. Все, я сейчас нарезаю, сидим по красоте. Умывальник у нас всегда с собой, руки моем перед едой. Вот это рифма. Печка походная, красота. Довольный Артемка рядом. Сейчас навернет. А что ты, ну возьми нормальную вилку, на. Да я размешиваю. Я же не надо шушать. На. Воду вылить. Воду не надо, ты накрой, она выпарится сейчас. Накрой. Да? Да. Ну, в общем, вот так у нас красота. Лампа наша, керосиночка походная. У нас светло, хорошо. Сейчас будем ужинать. Папа режет курицу, да? Да, это курочка. Сейчас с хлебом. И очень будет вкусно. Так, мы тут сосисочки наши на огоньке. Такая у нас такая есть печечка. Вот папа. Это курочка. Вот такой у нас этот. А вот там, ну отсюда не видно, там удочки наши. Ну так. Вот второй. 11:50. Тёмик вытащил карася. Где твое? Мою не видно. Мне надо тоже поставить светлячок, да? Да. Вот второй. Тёмик второго карасика поймал. Такого же размера даже. Ладошечный, но трудовой. Ой. Ой. Обижал. Молодец, такого же сыночек. размера. Ну, отправляй его в этот. Да. О, тут он. У нас уже тут будет 2 карасика. Готово. Красавчик. Что, закидываем? Да. Давай. Надо еще на твое этот повесить. Проверить? Ага. А что это за сусленыш? Артем Сусликович. Все, мы забаррикадировались. Лежим в палаточке. Все, у нас тут красота. Ну что, сынок, спокойной ночи. Спокойной ночи. 2 час уже. Засыпаем, завтра в 5 подъем. Доброе утро, друзья. Ну что, я сегодня рано встал. Без 10:04 начал ловить. Клюет только карась. Больше ничего. Артемка пока еще спит. Артемочка пока еще спит. Не проснулся. Поставил 1, 2, 3, 4 удочки, фидер и спиннинг на технопланктон. Ну и все. Тут у нас палатка стояла ночью. Поставил чай греть.
буду будить Артемку. Пора вставать. Рыбачунька ты где? Рыбачучечка. Не хочется. Не хочется вставать. Я пришел, думаю, тебя разбушу. 5:30 сейчас утра. Смотри, хочешь еще поспи, хочешь? Уже можно выходить потихоньку. Угу. Да я уже много поспала. Ну, учитывая, что мы легли во 2 часу, в 1:10, то не особо и много. Карасик по чуть ловится. Ну, слабенько, но ловится. Ладненько, все. Всем доброе утро. Мы с Артемочкой проснулись. Я встал в 4, Артемку разбудил 5:30. Закинули удёси свои. Где наши поплавочки? Вон они. Красота. Наш лагерь. Беседка. Ловится только карась. Ну что, ребята, всем привет. Завтракаем с сыночком. 7:20. У нас яичница. Сейчас нарежем огурцы, помидоры у нас. Артем пьет кофе со сливками. Вот такая у нас тут красота. Мы в беседочке. У нас тут ни солнце не жарит, ничего. Вот с таким мы видом. Как, сынок, нравится тебе? Класс, да? Сейчас вот яишенки треснем. И будет вообще красотища. Друзья, о чем вам говорят вот эти 4 счастливые ноги? Вид у нас, видите, какой из палатки. Мы подустали. Легли в палаточку. Смотрим на свои удочки. На свои поплавочки. Рядом сынок. Блатной в очечах. Сынок, ну как лежим? Отлично? Угу. Класс, да? Красота. На том берегу народ. Можно как кинуть и закидушкой попасть в них. Класс.